Друзья, привет! Я Валерия Степаненко, директор приюта для собак в городе Канатоп. Друзья, я сегодня хочу поговорить на такую тему про пристройство животных. Например, когда берут животное из приюта в семью. Это очень интересная тема, она непростая, как многим кажется. И здесь есть очень много всяких нюансов. Животных мы не сплавляем мы их действительно отдаем в любящие семьи. Что в это понятие входит? Когда мне звонят люди и говорят, нам треба собачка у двер. Я говорю, давайте мы немножко с вами поговорим, где собачка будет жить. Будете ли вы ее лечить, если она заболеет? И когда задаешь вот такие вроде простые вопросы, то очень странные ответы. Вплоть до того, что говорить, а что ее лечить, а чего она болеть будет? Вы что, у вас больни? Да нет, не больные, но собаки так же, как и люди, они тоже могут болеть разными заболеваниями. И когда мне говорят, что собачка пропал, я спрашиваю, скажите, а как это пропало? Ну, он сейчас и пропал. Я говорю, а вы его лечили? К врачу возили. То есть у людей даже нет понятия, что собаку надо лечить, не говоря уже про какие-то профилактические действия. Поэтому, когда люди звонят я эти все вопросы задаю. Кто-то отсеивается буквально с первых слов. Считают, что я спрашиваю какие-то странные, неадекватные вещи. Это нормально. К сожалению, наше общество еще не доэволюционировало до этого понимания, но потихонечку эволюционирует. Друзья, вы должны понимать, что это все равно, что ребенок. То есть, во-первых, у вас должны быть условия, у вас должны быть ресурсы. Ресурсы какие? материальные, временные. Вы должны понимать, что собака – это не игрушка, что ею надо заниматься, ей надо уделять внимание, ее надо лечить, ее надо кормить. И это время. Она хочет играться, она будет вас отвлекать от ваших дел. Поэтому, друзья, перед тем, как взять животное в свою семью, вы должны к этому подготовиться и морально, и материально, и все продумать до мелочей. У вас должен быть план А, Б и С. Потому что вот сейчас такие события в мире и конкретно в нашей стране, и люди звонят и говорят, заберите собачку. Куда забрать? Ну, вы же понимаете, война, мы же не виноваты, что война. Обстоятельства. Нет, друзья, обстоятельства – это не повод бросать животное. Это не оправдание вам. У вас должен быть план А, Б и С. Не дай бог, война, что угодно. Животное вы должны забрать с собой, и вы это должны понимать. Это тот же ребенок. И других вариантов нет. Никаких но и может быть. И никаких компромиссов здесь быть не может. Если вы думаете, что может быть какие-то другие варианты, их не будет. Никто у вас животное не возьмет. Никакие приюты. Никакие друзья. Никому ваше животное, кроме вас, не надо. Так же, как ваши дети. Поэтому давайте говорить правду, смотреть правде в лицо. И если вы не готовы все это делать... Животное вам заводить нельзя. Друзья, животные ⁇ это не братья наши меньшие, это наши дети. Поэтому будьте ответственны и милосердны.